главный тупой пидорас. Ой, главный алкоголик по знаку зодиака. Ну, граждане алкоголики, хулиганы, тунеядцы. С воскресеньем вас. 12-е место Козерог. Козероги пьют осознанно, разбираются в годах и букетах, отличают ирландский от шотландского по запаху и цвету, а брют от полусухого по хладку пробки. В общем, зря переводит продукт. Потому что эти алкоголические гурманы никогда, никогда не напиваются. Вообще, 11-е место рыбы пить хотят, но не умеют. Потому что даже с мизерной дозой алкоголя их уносит в такие бездны, что утром стыдно смотреть в глаза коллегам, маме и мирозданию. Самое интересное, что на самом то деле рыбы из этих бездн никогда и не выплывали, просто под влиянием градусов их посещает откровение, идея. И где я нахожусь? Осознав, где именно, рыбы начинают хлопать плавниками, метать икру и с криком долбаня меня о скалы, море, бросаются в последний путь. На котором их ловит кто-то любящий и рекомендует больше не пить так. И рыбы, что интересно, прислушиваются. Ну, на некоторое время. 10-е место рак. Раки любят выпить. Очень весело и вкусно, под закусочку из 45 блюд, в кругу близких друзей и семьи. Но чуть-чуть. Те раки, что хоть раз в жизни выпили не чуть-чуть, помнят об этом до конца дня ли своих. Поэтому раки впадают в одну из двух крайностей, или сливаются к чертям, потому что терять уже нечего, полимеры того этого, или после вчерашнего больше не пьют. Совсем. Никогда. И вторых, как ни странно, больше. 9-е место лев очень боится перепить, случайно проговориться и испортить все, что нажито непосильным трудом, репутацию, которая, как известно, почти полностью основана на мифах и легендах, который лев о себе сочинил. И поскольку спиртное на него действует как сыворотка правды, лев много не пьет. Но про свои алкоголические подвиги прет так же вдохновенно, как и про все остальное. 8-е место водолей. Водолей алкоголя боится больше, чем булки, полков и террористов вместе взятых, но виду не показывает, без страха и упрека вливает в себя аквавиту и задорно подбивает окружающих не отставать. Потому что алкоголь враг, а бояться врагов не в характере водолея. Потому водолеи с криком джеромим ныряют на дно бутылки, и окружающим кажется, что зеленый змей вот погубит этого храбреца. Но нет, водолеи, во-первых, почти никогда не напиваются, а во-вторых, не спиваются точно никогда. Водолеи и зависимость – суть вещи несовместные. 7-е место Скорпион. Теоретически, Скорпиону следовало бы отдать почетное 1-е место за выслугу лет и рекордный литраж. Но практически это не имеет никакого смысла, потому что Скорпион – алкоголик явление крайне редкое. Дело в том, что Скорпион, напившийся в дугу, превращается в душку, лапочку и друга всех детей. Влияние спиртовых растворов на непостижимый организм Скорпиона заключается в полном отключении функции мизантропии. Каковая, как мы понимаем, является фундаментальной основой личности Скорпиона. А добиться до полной потери этой самой личности – все-таки перебор. Самолюбие не позволяет. 6-е место Дева. Центральное место в гороскопе занимали Девы, те самые тихие алкаши, про которых никогда бы не подумали. Ну, собственно, потому и не подумали, что Девы до последнего сохраняют контроль над собой и успешно делают вид, что ничего такого, просто немного хорошего вина. Хотя пьют они, собственно, только с одной целью, хоть ненадолго утратить, наконец, этот чертов самоконтроль. 5-е место Телец. Тельцы вообще не парятся, нежные отношения с зеленым змеем они начинают в ранней юности, мгновенно влюбляются на всю жизнь, а далее живут с ним в любви и согласии, пока абстинентный синдром не разлучит их, увы, уже навсегда. Потому что стоит Тельцу пару раз пережить эпическое похмелье с тазиками у кровати, вызовом скорой помощи и мыслями в духе «лучше бы я умер вчера». Как все, больше Телец пить не будет. Совсем. Потому что ограничиваться парой пива – это то же самое, что свидание закончить за 2 шага до кровати. Невыносимо. 4-е место Стрелец. Чуть-чуть не дотянули до дороги лидеров. Стрельцы – самые счастливые алкаши в гороскопе. Алкоголь они любят искренне, преданной любовью, а он отвечает им тем же. Повод выпить Стрельцам не нужен, потому что какой же тут повод, если это просто весело и вкусно. Другое дело, что могучее физическое здоровье попросту не позволяет Стрельцам качественно спиться, и они могут прекратить это в любой момент.
А вот мой дедушка бросил пить в 98, и ничего. Дедушка стрелец был, гадалки не ходи. Третье место весы, бронзовая медаль достается весам, которые пьют не удовольствие ради, а пользы для. Пользы для их хрупкого душевного здоровья, которое ежедневно страдает от несовершенства этого мира. Так что ежевечерняя покупка соблазнительно булькающего билета во внутреннюю динорогию обязательный ритуал для весов, и если лишить их этой возможности, все будет очень плохо. Но недолго, потому что весы найдут выход из ситуации. Ходят слухи, что один чувак даже воду в вино превращать научился, и у нас появились некоторые сомнения на предмет его зодиакального знака. Второе место Овен, серебряная медаль достается Овнам, потомственным алкоголикам в сотом звездном поколении. Овен, который не напился до зеленых чертей, в честь окончания 8 класса, а к выпускному из института не заработал себе вторую стадию алкоголизма, который, впрочем, и будет страдать, в смысле наслаждаться до конца дней своих, вообще не Овен. Его наверняка в роддоме подменили на какого-нибудь благочестивого козерога. Первое место близнецы у близнецов, как известно, куча субличностей, которые постоянно сменяют друг друга. А вот бухать они ходят вместе. Коллективно. Отсюда и растут ноги у главной страшилки нашего детства. Нельзя пить в одиночестве сопьешься. Это, конечно, неправда, а гнусный поклёб, пить в одиночестве можно совершенно безнаказанно. Близнецы спиваются совсем не поэтому, просто у них всегда с собой не только фляжка аквавиты, но и компании отменных собутыльников. Приятно выпить с умными людьми, знаете ли. И прямо скажем, грех не спится в такой хорошей компании.